Всем привет! Я Анна Оськина и добро пожаловать на мой канал. Сделать камин размером с ладонь легко и просто. И в этом видео рубрике «Миниатюры» я покажу, как сделать миниатюрный камин, который подойдет и в качестве отдельной детали интерьера, и как мебель для коллекционного кукольного домика, и как мебель для игр с куклами. Я очень надеюсь, что вам понравится. Оставайтесь со мной! Для каркаса понадобится картон, клей-момент, карандаш, линейка, канцелярский нож и ножницы. Первым делом на картоне расчерчиваю схему. Схема будет состоять из нескольких частей. Первая часть – верхняя часть камина. Размеры, которые я использовала для своего камина, вы сейчас видите на экранах. Пунктирные линии отмечены линии, которые нужно прорезать. Эту схему я черчу на картоне. Для того, чтобы начертить округлый вход в камин, использую циркуль. После того, как начертила всю схему, приступаю к вырезанию. Можно вырезать ножницами, но я больше всего люблю вырезать канцелярским ножом. Для этого я использую металлическую линейку. И, конечно же, чтобы не испортить стол, необходимо что-то подкладывать. Я использую разделочную доску. Аккуратно вырезаю схему, которую я только что составила. Линии, которые необходимо будет согнуть, я тоже чуть-чуть прорезаю, но не прорезаю их до конца, а слегка чуть-чуть надрезаю, чтобы удобнее было их согнуть. И когда все вырезала, надрезала, сгибаю по линиям, чтобы посмотреть, как уже будет выглядеть. Дальше необходимо начертить и вырезать две детали для внутренних стенок камина, которые будут внутри в очаге. Эти две детали совсем простые, точно так же их аккуратненько вырезаю. И последняя деталь – это основание камина, его самая нижняя часть, подставка. Схему и размеры вы видите у себя на экранах. Аккуратно расчерчиваю и вырезаю ее. Когда все вырезала, сгибаю по линиям сгиба, чтобы можно было эту деталь сложить. Когда все детали готовы, необходимо их склеить между собой, чтобы получить каркас камина. Склеиваю детали я клеем Момент Кристалл. Я люблю именно прозрачный клей, потому что он не оставляет следов, но вы можете использовать любой, какой вам нравится, какой у вас есть. Для того, чтобы удобнее было склеивать, я специально оставляла большие хвостики, посмотрите на схемах. И чтобы хорошо приклеилось, чтобы не нужно было долго держать эти детали, я их присоединяю скрепочками. Склеиваю верхнюю часть камина, нижнюю часть камина. Все присоединяю скрепками. Когда верхняя часть камина высохнет, отсоединяю скрепки и приклеиваю внутренние стеночки камина. Их также для закрепления можно удобно прикрепить скрепками. Вот такая вот основа у меня получается, необходимо дождаться, когда полностью высохнет клей. После того, как клей высохнет, убираю все скрепки и склеиваю верхнюю и нижнюю части камина. Посмотрите, как я это делаю и какая заготовка, каркас камина у меня получается.
Дальше переходим к облицовке. Камин у меня будет каменный. Для работы я выбрала несколько цветов полимерной глины. Мне понадобится скалка или пастомашина, канцелярский нож или лезвие, гель, жидкая пластика и фактурный лист. А также какие-нибудь моделирующие инструменты или зубочистки для того, чтобы заглаживать швы между деталями каменной кладки. Первым делом я намешиваю несколько разных цветов серого цвета, смешивая темно-серый, светло-серый, розовый, белый, чтобы камни были немножечко разных тонов. Вот такой набор у меня получился, все их я раскатала в длинные колбаски, которые сейчас собираю вместе и нарезаю на маленькие детали. Все эти части колбасок я перемешиваю между собой и соединяю в единый блок, в одну большую колбаску. Перекручиваю ее и утрамбовываю в прямоугольный блок. Который можно раскатать скалочкой или на пастомашине. Я раскатываю пласт толщиной примерно миллиметра 1,5-2. У меня получился очень большой пласт, и я его делю на несколько частей, чтобы удобнее было отпечатывать фактуру. Беру фактурный лист, хорошенечко его припудриваю крахмалом, чтобы он не прилипал к полимерной глине. Также можно припудрить и саму пластику. И при помощи этого фактурного листа отпечатываю куски полимерной глины, чтобы на них получилась такая вот каменная кладка. У меня получается несколько кусочков с эффектом каменной кладки. Беру каркас камина и смазываю его гелем, жидкой пластикой со всех сторон. Но удобнее будет сначала обработать верхнюю сторону, а затем нижнюю. Поэтому сначала я смазываю верхнюю сторону, хорошенечко размазываю гель по поверхности, а уже потом перейду к нижней. Гель необходимо размазать для того, чтобы полимерная глина лучше пристала к поверхности. После того, как вся верхняя часть камина обработана гелем, накладываю сверху куски полимерной глины с фактурной поверхностью и обрезаю по контуру. Нужно аккуратненько обложить со всех сторон камин каменной кладкой. Сверху камина каменную кладку выкладывать не нужно, потому что сверху будет каминная полка, и она будет деревянная. Но каменную кладку выкладываю везде, и внутри камина, и снаружи. То есть внутренняя часть камина также должна быть полностью выложена камнем. Когда обработала верхнюю часть, можно приступать к нижней. Сначала я ее заливаю гелем жидкой пластикой, аккуратно размазываю гель по поверхности, а затем обкладываю каменной кладкой. Заднюю часть камина камнем обкладывать не нужно, потому что задняя часть будет примыкать к стене дома. Если же вы делаете камин как декоративный элемент, то, конечно же, необходимо будет заднюю стеночку тоже закрыть, если ваш камин просто как отдельный арт-объект. Когда все стеночки выложены каменной кладкой, этой фактурной поверхностью, необходимо сгладить швы, потому что со всех сторон остались шовчики.
Я их сглаживаю при помощи моделирующего инструмента. Также можно сглаживать и при помощи обычных зубочисток, каких-то палочек, даже обратной стороной столовых приборов. Вы смотрите, что у вас есть под рукой. Аккуратненько замазываю, закрываю все шовчики, чтобы получилась аккуратная поверхность, чтобы на камине не было никаких трещинок и чтобы все смотрелось приятно. После того, как обработала всю поверхность, я обработала и внутреннюю поверхность тоже, чтобы там тоже все было аккуратно, делаю заднюю стеночку камина. Вырезаю небольшой кусочек картона, который по размеру как раз таки подходит к задней стеночке, который закроет сзади камин. Смазываю картон гелем, накладываю на него фактурную поверхность камня, смазываю гелем с обратной стороны контур той части, где необходимо будет поместить эту поверхность, и прикладываю каменную стеночку с задней стороны. Аккуратно прижимаю, заглаживаю какие-то шовчики, трещинки, и камин готов, точнее его основа. Его можно выпекать. Температуру и продолжительность выпекания смотрите на упаковке той полимерной глины, из которой вы лепите. Пока камин выпекается, можно сделать каминную полку. Каминная полка будет деревянной, поэтому я выбрала несколько цветов коричневого цвета, которые нарезаю на маленькие-маленькие части. Здесь принцип изготовления точно такой же, как мы делали для камня, то есть необходимо нарезать разные цвета полимерной глины в мелкую крошку, собрать их вместе, утрамбовать, сделать колбасу, которую нужно затем перекрутить. Когда колбаса перекручивается, на ней получаются такие красивые полосочки. Эту красивую перекрученную колбаску утрамбовываю в прямоугольничек, раскатываю, и в результате получается коричневая доска с полосками, которая похожа на дерево. Из этого пласта вырезаю прямоугольник, который подойдет сверху для каминной полки. Его можно сделать больше или меньше по вашему усмотрению, но естественно он должен полностью накрывать сверху камин. И эту каминную полку необходимо запечь. Необходимо сделать и кованое обрамление для портала камина. Для этого я использую фактурный лист с узором, я его припудриваю, отпечатываю фактуру на черной полимерной глине. Для этого полимерную глину я раскатывала толщиной примерно 1–1,5 мм. Вырезаю тоненькую полоску, примеряю на камин. И затем на отдельном листочке бумаги выкладываю этот портал. Для этого я начертила небольшую схемку, чтобы мне было удобнее на бумаге, и прямо по контуру этой схемы я выкладываю кованые детали. Выкладываю их по форме входа камина и аккуратно заглаживаю шовчики. Эту деталь также необходимо запечь. После выпекания нужно придать деталям окончательно аккуратный вид. Деревянную каминную полку я аккуратненько шлифую. Для этого использую обычную пилку для ногтей. Края полки я зашлифовываю, подпиливаю, чтобы они стали округлыми, и аккуратненько шлифую поверхность камина, чтобы она была гладкой. После шлифовки обязательно все нужно протереть влажной салфеткой, чтобы убрать пыль. Когда все детали готовы, перехожу к тонировке самого камина. Тонировать я его буду белой акриловой краской.
Я хочу, чтобы мой камин был светлым, поэтому я выбрала именно белый цвет для тонировки. Если же вы хотите, чтобы ваш камин был более темным, то можно выбрать и черный цвет. Аккуратно наношу белую акриловую краску на камин и прокрашиваю всю поверхность. Когда краска нанесена на весь камин, пока она не высохла, убираю излишки. Излишки краски убираются, открываются камни камина, но краска, которая попала в промежутки между камнями, остается. И создается такой очень красивый, аккуратный вид. Эта белая краска красиво объединяет всю фактуру камина. Посмотрите, как здорово он смотрится с тонировкой. И, конечно же, необходимо дождаться, когда краска полностью высохнет. Когда краска высохла, сверху я приклеиваю каминную полку. Я ее приклеиваю на клей-момент. И на портал камина я приклеиваю кованую деталь. Когда клей полностью просохнет, камин высохнет, краска высохнет, можно покрывать лаком. Но лаком я покрываю не весь камин полностью, я покрываю только полированную каминную полку и кованую черную деталь. Камни я не покрываю лаком, чтобы они сохраняли такой красивый матовый притягательный вид. И когда лак высохнет, камин будет полностью готов. Посмотрите, какое уютное теплое изделие у меня получилось. Камин выглядит как настоящий, но его размер просто с ладонь. Этот камин с легкостью уместится на вашей ладошке. Камин я выполняла в масштабе 1:12, и он станет одним из предметов мебели моего будущего кукольного домика, который я уже достаточно давно делаю. Но медленно и верно я приближаюсь к результату. Если этот камин дополнить деталями, которые мы уже выполняли, то получается очень уютная, милая обстановка. Мастер-классы на все эти предметы вы можете найти на моем канале. И посмотрите, какая милая, уютная комнатка у нас уже получается. Я знаю, что многие ждали этот мастер-класс и хотели самостоятельно выполнить камин. И я надеюсь, что сейчас при помощи моего урока у вас все получится. Надеюсь, что вам понравился этот мастер-класс, оказался интересным и полезным. И я желаю вам всем творческих успехов, вдохновения и неизменно прекрасного настроения. Обязательно смотрите и другие мои мастер-классы, в которых вы найдете много интересного. Пишите ваши комментарии, ставьте лайки, если вам понравилось это видео, и подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новинки. До новой встречи!